Так, давайте для разогрева, кто хотя бы раз использовал нейросетки? Хотя бы раз. Yes! Так, вижу. А кто пытался сгенерировать себя в нейросетке? Так, Yes! уже меньше. А кто прямо глубоко туда погружался в них? Так, ага, 4 человека. Ну хорошо, тогда есть о чем поговорить. Возможно, тебе понадобится кликер, на всякий случай. Да, Это можно? дам? Это не из Alan Wake'а, он безопасный. Вправо-влево. Все. Можешь проверить. Тыкни. Итак, сегодня, как вы поняли, у нас применение нейросетей в 2D пайплайне. Ну и немножко обо мне. Вот, студент школы дизайна НИУ-ВШ. Офигенный у нас... Так? Ага. Офигенный у нас профиль геймдизайна, CGI. Рекомендую. Ну и вообще, я Unreal Engine специалист и веду активную деятельность, развиваю проекты. И о чем мы сегодня поговорим, немножко разберемся, что, собственно, такое диффузная модель нейросети и как применять, как ни странно, ее в 2D пайплайне. Вот. Ну и, собственно, разберемся, как генерировать концепции персонажей, миров и стилизованных пропсов, художественных серий, даже видеоконтент. Ну и, собственно, с чего начать? Это с концептуального обоснования. В 1967 году Роланд Барт, это семиотик, это эстет и вообще философ, он высказал такое предположение, что автор умер и все уже придумано, больше нам всем ничего не придумать нового. Ровно точно так же это работает и для генеративного контента. Все уже придумано, остается только классно замиксовать. И, собственно, для зрителя, получается, не важны абсолютно переживания автора, которые остаются за кадром, если автор их не смог передать через картинку. Ну и потому что хорошая работа, хорошая генерация, любое изображение, оно чувственно или визуально сразу работает на зрителя. И важна именно зрительская интерпретация в данном случае. Вот. Ну и, собственно, немножко простыми словами о диффузной модели вот, для понимания. Собственно, диффузная модель — генеративная модель. И генеративные нейросети, они, собственно, используются для создания данных, они обучаются на своих же данных. То есть, по сути, модель, для нее создается гауссовский шум, и скамливается этой модели для шумоподавления получается генерация. Вот. Ну и, собственно, давайте прикоснемся к волшебной генерации персонажей и миров. На моей практике вывела некоторую тактику. Как же тут можно сгенерировать именно такого персонажа, который будет сохранять пропорции, сохранять, допустим, свои основные черты, цвет глаз, цвет волос. Но прежде всего, мне кажется, стоит создать визуальную библиотеку. То есть формируется она непосредственно за счет насмотренности и, конечно же, визуальных поисков через генерации. Обычно используется image prompt, то есть просто ссылкой забивается в Discord определенная картинка, которая общее визуальное направление может обозначить. Ну и у каждой картинки есть, собственно, такая ID-шка, seed, как уникальный номер генерации, на который тоже может ориентироваться prompt artist для поиска визуальных решений. Собственно, также можно сделать в новой версии Midjourney это создание тегов и функций для референса персонажа, это character.ref, и stylus.ref, это для референсов стилистики самой. Вот. Они уже уточняют стилистику, и также есть функция последняя, которая, собственно, и задает вес этой стилистике и помогает более точно отполировать результат. Ну и если
собственно, зачем мы собирали большую визуальную библиотеку. Все это можно упаковать в определенные теги, которые сразу будут говорить Midjourney, ориентироваться на библиотеку, которая собрана под определенного персонажа. Вот, чтобы он появлялся сразу в определенном сеттинге, который задается, свет, цвет, возможно, с какими-то другими персонажами. Ну и вот как здесь можно видеть, промпт был задан именно по сеттингу, дан референс на персонажа по image промпту, и в конце задан вес, но в данном случае это 0, и уже получилась хорошая генерация. Вот. Ну и, собственно, точно так же можно сгенерировать достаточно персонажа, который сохраняет пропорции, сохраняет свои основные черты уже на белом фоне для более детальной концептуальной проработки. Вот. Ну и точно так же это подходит не только для 3D-персонажей, 3D-визуализации под стиль Disney и Pixar популярные, но также это может подходить и под ваш авторский стиль, где даже такие детальные рисунки могут быть сохранены для последующего создания миров, концептов и презентации, возможно, даже этих концептов на питчинге. Вот. Точно так же можно и создать и пропсы различные. Допустим, вот в нашем случае это такая коробочка была сгенерирована из библиотеки, которая после этого обрабатывалась в фотошопе. Собственно, сначала результат был не очень, потому что это, как вы видите, такая сборная солянка без света, без особой перспективы. И после этого в целом можно видеть небольшая библиотека для небольшого пропса, и это уже можно использовать как готовый визуальный материал, который будет сохранять стилистику проекта, не имея, например, при этом сначала каких-то исходников в 3D. Можно воссоздать это и в 2D с помощью Midjourney. Также хочу с вами поделиться результатами поисков. Библиотека очень полезная, которая ориентируется на стили фотографов. Это Midjourney Library. Вот, и как раз-таки там можно развивать свою насмотренность и генерировать после этого более шикарные проекты. Например, вот как эти, то есть здесь, получается, вдохновившись различными, тоже можно ознакомиться с этими работами, вдохновившись фотографами, стилистикой, можно развивать визуальный стиль и находить что-то новое для себя. Ну, а также загружать это не только в 6-ю Midjourney, чтобы получать реалистичные какие-то концепты, но и в Nidji 6-ю, чтобы уже получать визуал для своих игровых даже проектов. Вот. Ну, собственно, пример развития проекта, то есть можно было презентовать это фотоистория про тайное венчание на Руси, которое как раз-таки было табуировано. Получается, эта фотоистория поднимает одновременно культурный пласт, комбинирует техники различные, допустим, дагеротипию и цианотипию, стиль Кустадиева и Бергмана, которые, по сути, физически невозможно воплотить. При этом также она сохраняет вот эту вот историю визуальных материалов, по которой не сохранилась вообще в принципе, и заставляет людей обратить внимание на свое прошлое, свой культурный код. Вот. И этот один из первых проектов нашей Третьяковской галереи был представлен, который сгенерирован нейросетями. Вот. Ну и, собственно, небольшие примеры использования также нейросетей и в видеопродакшене. Вот. Просто hot topic, недавно вышла реклама Мака в Японии, полностью сгенерированная нейросетками, и это был просто взрыв, ну и до сих пор тоже. Вот. И если можно включить, пожалуйста, пару реклам.
Вот, ну, собственно, здесь очень ярко показано, как можно комбинировать разные стилистики, естественно, без чистки последующей, генерации, ну, невозможно добиться такого крутого результата, поэтому все-таки, как мне кажется, это все же больше инструмент, чем замена какого-то специалиста, тем более, что она позволяет сэкономить очень большое количество времени, и мне кажется, что здесь продакшн некоторых роликов сократился ну, буквально в 2 раза за счет того, что основная часть была сгенерирована, и большая часть была посвящена постпродакшену и чистке анимации и различных эффектов. Так. Are you ready for best pizza of life? Bring friends down to Pepperoni Hug Spot. Our chefs make pizza with heart and special touch. Cheese, pepperoni, vegetable, and more secret things. Need delivery? Pizzas come fast. Knock knock, who's there? Pizza magic. Eat Pepperoni Hug Spot pizza. Your tummy say thank you. Your mouth say, Pepperoni Hug Spot. It's like family, but with more cheese. Это как раз пример фейковой рекламы, на самом деле такой пиццы нет, но очень ярко показывает возможности Midjourney адаптироваться под эстетику вообще прошлых лет и достаточно правдоподобно. Ну, если не учесть, что у них там глаза скачут и анатомия немножко. Вот, но я думаю, можно следующий слайд. Так, ну ладно. Volvo for life. Да, ну и тут чем сильна именно эта реклама, это также эко-повесточкой, вот, поднятой здесь, актуальной. Ну и, собственно, также очень хороши нейросети и для генерации абстрактного видеоарта чисто под лор. Вот. Допустим, мы делали это для превизуализации дипломного проекта, для питчинга, и очень даже хороший эффект это произвело. Вот. Можно включать. Вот такой небольшой шот. Так. Ну и в целом подготовила также для вас небольшой чек-лист нейросетей, с помощью которого можно создавать не только визуальный контент, но и тексты для промптов, для Midjourney. И хочется еще отметить, что в ГПТ есть определенные еще наборы клише, чтобы генерить контент, который вам подходит больше. Ну и для видео это Kling, Luma и Runway Generation 3. Вот. Если вам захочется узнать также больше о нейросетях, о их применении в 2D-пайплайне, то прошу в телеграм-канальчик. Вот. Спасибо большое. Если есть какие-то вопросы, я была бы рада ответить на них. Если есть вопросы, поднимайте руки. Привет, спасибо за доклад. Ярослав Шлашов, я уже, наверное, задолбал всех своими вопросами на Гиконе. Но, слушай, очень интересно. Я считаю, многим, особенно инди-разработчикам, будет полезно, в том числе для продвижения. Потому что вам не обязательно что-то снимать, можно все занейросетить на ТикТоке. Может, дашь пару советов, как вы делали, что вы делали, и как вот это вообще начать? Ну, я думаю, что стоит начать как раз-таки
изначально иметь идею, то есть не приходить условно к нейросети с пустыми руками и просить сделать какого-то чуда. То есть идея, концепция, она должна быть изначально проработана, а нейросеть подскажет, какие визуальные решения можно найти, ну и как это можно эффектно подать, чтобы это вот как раз-таки сработало на питче, завирусилось в ТикТоке и привлекло как можно больше внимания. То есть это именно и про вау-эффект, про первое впечатление. Вот. И это как раз дают, например, небольшие шоты, сделанные в нейросетях, которые направлены на создание видеоконтента, ну и эффектные обложки, которые можно создать вот в Midjourney или в Stable Diffusion. Вот. Еще вопросы? Привет, спасибо. Очень интересный доклад. Скажи, пожалуйста, вот у нас за последние несколько лет, когда вот произошел этот бум нейросетей, было несколько громких скандалов, когда какие-то игры, инди-игры отменяли, ну, как это сейчас называется, из-за того, что они использовали нейросети в своей работе, потому что это замещает художников, там еще что-то делает. Что лучше в этой ситуации, не пользоваться этим или как-то маскировать максимально, чтобы никто не догадался, или все-таки есть какая-то тенденция к тому, чтобы это как-то выходит в белую сферу и к этому начинают нормально относиться? Есть несколько наблюдений по этому поводу. Очень часто специалисты, которые только окунаются в эту среду, они занимают место вот в одном из двух лагерей. Одни — я за нейросети целиком и полностью, сейчас я готов генерить контент, буквально не дорабатывая его. Второй лагерь — это когда нет, я скептик, я против нейросетей, и вообще это неправильно. Но, как по мне, это очень хороший инструмент, который как раз-таки экономит силы и сокращает именно производство. Вот. Просто, как по мне, это то же самое, что и говорить, что сейчас Photoshop со встроенным искусственным интеллектом нас всех заменит, хотя это не так. Или говорить, например, что сейчас Word заменит всех писателей. Ну, собственно, нужно учесть и тот факт, что контент нейросетью насыщаете вы сами, и вы сами обучаете эту модель под вас. Вот. Еще вопросы? Если вопросов нет, могу микродополнить с точки зрения геймдева, прям такого глубокого по нейросеткам, так я тоже по ним довольно сильно разбираюсь. Во-первых, у Steam есть очень классная такая галочка /shadowban, которая отвечает за то, чтобы у вас в игре есть или нет нейросетевого контента. И если у вас его нет, но он там есть, вам делают бобо. А если у вас он есть, вы попадаете в отдельную микрокатегорию с плашечкой. Здесь используется нейросетевой контент. Это А. Б. Нейросетки офигительно экономят время на геймджемах. Просто обалденно. Особенно если у вас есть возможность его немножко попостпродаксить. Офигеть, какие это бусты, просто вообще по всему. В 3D оно пока не умеет и ближайшие лет 6 не сможет. 2D-шки, видео, гифки, персонажей, роллплейные тексты, диалоги, особенно если моделька неплохая, выше там 13 миллиардов токенов, обалденно. Как человек, который занимается роллплеем и активно это тыкает, очень советую. Вот. Вопросиков вроде больше нет. Можно вернуться к предыдущему слайду? Да, здесь просто не хватает нескольких нейросетей. Например, в видео не хватает Соры, который как раз у OpenAI выходит, а в арте не хватает Шедеврума нашего любимого с Кандинским. А в чем проблема вот как раз Кандинского и Шедеврума? Вообще, по моему мнению, просто каждая нейросеть, она заточена под определенный результат. То есть на моей практике Кандинский и Шедеврум выдают более такие результаты, которые достаточно сильно отходят от промпта и подходят больше для свободных поисков. Вот. Но если хочется добиться определенного результата и условно заставить нейросеть, допустим, создать персонажа только с определенной прической, с определенной одеждой, мне кажется, что у Шедеврума пока что не хватает функционала для того, чтобы это воплотить. Вот. Но еще у них база очень сильно глобальная, охватывающая все подряд и не сугубо векторная, как она обычно надо. Но, тем не менее, они лучше понимают промпт на русском языке, и они, например, доступны в России в данный момент. Хотя у них сейчас есть последнее обновление, они кривые, но стараются. Я тебе даже больше скажу, все вообще нейросетки, они на английском. То, что они на русском, это просто обвязка.
Они по-другому не могут пока работать. Я тебе могу сказать, где нанимают людей, которых обучают на русском. Не, ну обучаю, понятно. Ну, да. Ну, если все по вопросикам, то аплодисменты ваши за отличную лекцию. Спасибо. Марк, спасибо огромное, очень познавательно, очень полезно, особенно и злободневно, что важно.